Это выглядит дорого и всего за 100 рублей. Когда первый раз увидела, что это Донал, вообще не поняла прикола. Думаю, да ладно, это фабричный Китай? Да вы просто послушайте, как они звучат. Мне это выглядит очень дорого. Это настоящий металл и без рамки. Такие выключатели раньше видела только в дорогих интерьерах. Где-то в старых домах Парижа или у дизайнеров, где каждая мелочь выглядит как часть картины. Но, как видите, ехать в Париж и идти к дизайнерам для этого не обязательно. Можно связаться с Люкс Электробай, они все подскажут. Ссылка в описании.